святей, единосущий, животворящий и нераздельный Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Придите, поклонимся Царю нашему. Поклонимся и припоем Христу Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припоем самому Христу Царю и Богу нашему. Придите, поклонимся и припоем благослови вы пять хлебов и пять тысяч насытивы, сам благослови хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия в обители сей, в граде и в державе наших, и во всем мире Твоем, и вкушающие от них верные освяти, яко Ты еси, благословляя и освящая и всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, и всесвятым, и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Всему дверник отверзает, овцы глаз его слышат, и своя овцы глашает по имени и звонит их, и дався свои овцы ждет, пред ними ходит, и овцы по ним идут, яко видят глаз его, по чуждем же не идут, набежат от него, яко не знают чуждаго гласа. Сию притчу рече им Иисус, они же не разумеша, что бяши я же глаголоши им, рече же им паки Иисус, аминь, аминь, глаголю вам.